Друзья, на самом деле я еду в Оренбург 1500 километров. Проехал, чтобы подарить цветы. Спросите меня, какого я здесь сижу, лежу, вот так вот, чтобы понятнее было, да, водичка вон. Вот генератор, ой, генератор, реле-регулятор лежит, разобрал. Проехал 1500 километров, чтобы подарить вот этот красивый букетик. Что значит для тебя мотоцикл? О, мотоцикл, а это моя мечта. И как долго ты о нем мечтал? С 8 лет начинал, и с тех пор прошло уже 20. А что изменилось, когда у тебя появилась твоя мечта? Ну, знаешь, когда рождаешься вновь, когда время застывает в твоих венах, когда каждый день может быть последним, и на скорости, когда стрелка давит в ограничитель, ты понимаешь, насколько прекрасны эти мгновения. Ведь ты можешь умереть. Да, я мог умереть уже тысячи раз. Но ведь жизнь — это игра, а правила пропишу я свои. Ведь я еще жив. Я давно уже вам хотел записать свои первые строки, но каждый раз я не знал, чего стоит начать. Что, ты готов? Блин, так ярко одеться, прям под мотоцикл нормально. Ты что же валишь на заднем, да, как я заметил? Бодро вообще валишь, просто жесть. Обычная ситуация. Это каждая заправка R1. Это когда вокруг я одессу комменты. Мало кто из вас знает, я не родился в Москве. Так вот, если частей, я вырос в деревне. Я к вам не просился, так горе все в окне. Я не был мажором, жизнь была сурова, как мне. Года прожил я в Испании, прошло 6 лет. Мне по факту казалось в роду и верил в страну. Коста брал, Мадрид, Барселона, Марта, Ярин. Сколько осталось, победали, сильный брат, град. Я вон сидя жалею, конечно, сам все виноват. Но чтоб за превышение скорости мою мечту забрать. От 2 до 6 слышали, прокурор дело открывает. Адвокат тихо сливает, да, земли шансы, надо бежать. Против ветра, да черта те баки, бои, доспехи, куртка, арбати. Сидят в кроссовке, Филипп Лейн, с пятой рюкзак, Кевин Клейн. И кто пролетает пешку рядами, до скорости света, скорости звука. Хочешь проверить, а ну-ка ставь тайминг, и я прилечу уже через секунды. Уже 10-й пост, хейскус, 300 кэпов в час. Из-под колеса поднялся дым, они не доходят таз. Да сзади били патрули, летят за нами в забесе. Они нас видят, но не словят, это Кресси Бесси. Рисунки до столба, хэш вектор, да, графика. Сокон сумасшедший, лечу между ряди трафика рисково. Правила и кодексы властным, чувство красный снова. До скорой встречи, родной, обычным нового сезона. Но пройдет несколько месяцев и снова палю скорость. Так приятен мне громкий гул звука отрыва моторов. Да, увы, новый сезон начнется еще те скоро. Я поставлю к себе в квартиру и буду полностью к нему готовым. Кручу литр до отсечки, заливая полный бак. Ведь секунда — это вещь, вся будто в застрял. И на днях куда-то стартанул на дальнячок. Фанаты джиксера, все, короче. Я с вами в банде, так что все кипаса, все нормально будет. Будет, короче, и Ямаха, и джиксер. Я считаю, что все, в принципе, мотоциклы достойные. Все мотоциклы — это мотоцикл, это кайф, это прям пам. С этого начинается момент, целая история этого джиксера. Все, пусть вот так вот будет. Все, теперь этот официально прокачан. Ладно, Ирочка, оставляю тебя здесь. Надеюсь, тебя еще увижу когда-нибудь. Опять тебя где-то оставляю. Непонятно где. И непонятно, увижу ли я тебя когда-то еще раз. Надеюсь, все нормально будет. Прилечу за тобой. Сейчас тут чуть-чуть все успокоится. Границы откроют, все пройдет. Через месяца 2-3, думаю, я приеду к тебе. И будем пробовать опять снова пронзать ветер и лететь по горным серпантинам, по морям. Да, не хочется прощаться с тобой. Ладно, все будет нормально, не скучай тут, жди, я к тебе вернусь. Ключ оставляю тоже. Ладно, пойду я. Эх.
пойду. Не могу пойти, вообще не могу, короче, оторваться и бросить его здесь, посмотреть последний раз. Так, последний раз, надеюсь, не последний раз. Но что-то предчувствие какое-то не очень. Не. Не скучай, приеду я за тобой, все будет огонь. Сейчас чуток тут постоишь, подождешь, все утрясется, и я приеду за тобой, и все будет огонь. Поедем еще покорять вершины. И на остров Тетемен еще обязательно нужно будет съездить, поэтому все будет нормально. Давай. Впереди словно режет воздух, ась наш мотив. Три раза касался асфальта, но не падал духом. Я старался, как упал, так и поднялся. Проходил путь через тернии, с моей братьями железо. Поднимаю звезды в бездны, и то, что в этом сезоне было, будто отрываю я. Но пройдет несколько месяцев, и снова палю скорость. Так приятен мне громкий гул звука отрыва моторов. Да, увы, новый сезон начнется еще те скоро. Я поставлю к себе в квартиру и буду полностью к нему готовым. Вот и закончился этот сезон. Возможно, для кого-то это был обычный год. Для меня он был длиною в жизнь. Спасибо всем, кто был со мной рядом. Спасибо за поддержку, понимание, советы. Успехов вам, удачи, до новых встреч, пока. Я рано научился летать, мама. Наверное, зря я научился летать, мама. Я рано научился летать, мама. Наверное, зря я научился летать, мама. Я рано научился. Как бы там ни было, жизни перепишешь заново набило. Поступал чаще, как нужно было, а не как правильно. Вот и закончился этот сезон. Возможно, для кого-то это был обычный год. Для меня он был длиною в жизнь. Спасибо всем, кто был со мной рядом. Спасибо за поддержку, понимание, советы. Успехов вам, удачи, до новых встреч, пока.